Так, обіцяв заспівати Маяковського по-російську «Музика моя». І, власне, я з тим дуже щасливий, що тут на фестивалі для того, що Висоцький грав на таганці Маяковського. Був цілий спектакль, який ще називав Маяковський. І моя гіпотеза, що ритм Висоцького, тобто трохи подобний до ритму Маяковського. Ну, мені так ще здає. Може бути, так вийшло з двох дрожок, але пісенка назива ще «Письмо к товарищу Кострову из Парижа о сущности любви. Лист до товарища Михника с Парижу о сущности, не знаю, як то повідять по-польському. Простите меня, товарищ Костров, с присущей душевной ширью, что часть на Париж отпущенных строк на лирику я растранжирю. Представьте, входит красавица в зал, в меха и обусы оправленная. Я эту красавицу взял и сказал, правильно сказал или неправильно? Я товарищ из России, знаменит своей стране. Я видал девиц красивее, я видал девиц стройнее. Девушкам поэты любы, я жмёт и голосист. Заговариваю зубы, только слушать согласись. Не поймать меня на дряни, на прохожей паре чувств. Я ж навек любовью ранен, еле-еле волочусь. Мне любовь не свадьбой мерить, разлюбила, уплыла. Мне, товарищи, в высшей мере наплевать на купола. Что ж в подробности вдаваться, шутки бросьте-ка. Ой, мне ж красавица не 20-30 с хвостиком. Любовь не в том, чтоб кипеть крутей, не в том, что жгут углями, а в том, что встает за горами грудей, над волосами и джунглями. Любить — это значит глуби двора, вбежать и до ночи грачей, блестя топором рубить дрова, силой своей играючи. Любить — это спрос бессонницы рваных, срываться ревнуя к Копернику, его, а не мужа Марии Ивановны, считая своим соперником. Нам любовь не рай до кущи, нам любовь гудит про то, что опять в работу пущен сердце, выстывший мотор. Вы к Москве порвали нить, годы расстояния. Как бы вам бы объяснить это состояние? На земле огней до неба, в синем небе звезда черта. Если б я поэтом не был, я бы стал бы звездочетом. Поднимает площадь шум, экипажи движутся, я вхожу, стишки пишу. Записную книжицу мчат авто по улице, они свалят на землю. Понимают умницы, человек в экстазе, сон, видений и идей полон до крышки. Тут бы у медведей выросли бы крылышки, а Париж. И вот с какой-то грошовой столовой, когда докипело это, из зева до звезд взвивается слово золоторожденной кометой. Распластан хвост небесами на треть, блестит и горит оперение его, чтоб двум влюбленным на звезды смотреть из ихней беседки сиреневой, чтоб подымать и вести в леч, которые глазом ослабли, чтоб вражьи головы спиливать с плеч хвостатый сияющий саблей. Себя до последнего стука в груди, как на свидании простаивая, прислушаюсь, любовь загудит человеческая, простая. Ураган, огонь, вода подступают в ропоте. Кто сумеет совладать? Можете? Попробуйте. Все!